Так, ну вот и прошло уже 3 часа после начала топки. Давайте понаблюдаем, как справилась с поставленной задачей. Вот здесь еще топится у нас печь камин Бандербург. За все время топки где-то я уже запихнул и стопил килограмм 10, может 12 дров. Помещение было, когда начинал топить 3 часа, было градусов 10, наверное. Так, а сейчас давайте посмотрим по температуре. Вот 24,5. Ну, конечно, печка быстро нагрела помещение. А вот в соседнем помещении, вот сейчас можно видеть, да, даже 25-24 градуса. Ну, здесь 30 метров где-то у меня. Вот. Бандербург как калорифер быстро прогрело помещение. А вот в соседнем у нас, ну вот захожу, тут достаточно. Опа. Дверьку закроем. Но вот уже здесь тоже практически прогорели дрова. Вот температура здесь у нас 21 где-то градус. Дрова все прогорели. Протопил я ее по весу, наверное, около 22-23 килограмм дров. Температура пока что на оголовке где-то 120 градусов, что примечательно, в принципе. Горения никакого нет. А раз на головке 120 градусов, то и конденсата в трубе быть не может. И просто связано с этим всякой там криозот и прочая гадость. Вот если посмотреть, все, дрова практически уже прогорели. Ну, немного еще подождем и закроем задвижку. Так, пойдем в другую комнату. Вот смотрите, даже здесь меньше, ну, около 20 градусов. Вот, за те же самые 3 часа. Так, идемте в другую комнату, где у меня работает вентилятор в моем калорифере. Так. Так, вот тут уже просушили, говорится, для сна и ночлега. Вот, догорает уже печь-камин. Так, пройдем сюда. Посмотрим, сколько здесь у нас. Вот вентилятор работает. Сколько у нас на выходе здесь? Ну, вот около 50 градусов. Фен не фен, но тепло идет. Идет достаточно интенсивно. Так, что тут у нас интересно? Посмотрим, сколько градусов в помещении. Здесь конечно, было открыто шторы и нагрелось до 22, но все равно здесь, конечно, меньше, чем в том, где у нас горит печь-камин. Что можно сказать? Если вам нужен быстрый прогрев, чтобы долго, как говорится, не прогревать, буржуйка — это самый лучший вариант на даче. Потому что пока вы прогреете вот это, ну-ка посмотрим. Вот она уже нагрелась, она вот только начала отдавать тепло. Да, вот она нагрелась, начала только отдавать тепло. Здесь у нас сейчас, ну вот здесь вот, да, реально где-то градусов 20. То есть разница, ну, градуса 4, а то и 5. Ну, конечно, бесспорно, печь-камин отдаст свое тепло в течение как минимум часов 12, а то и больше. Вот. А щиток, так как он малообъемный, какое тепло он, конечно, накопит, но до утра как-то даст вам комфортную температуру. Так что если у вас будет выбор, что вам строить на дачном домике, массивный, вот такой, как примерно у меня, печь-камин,
вот, на который ушло где-то 450 кирпичей, только, как говорится, керамического, но еще и шамотного, наверное, штук там 70 в общем количестве. Сделайте правильный выбор. Если живете постоянно, то печь-камин, конечно, это лучший вариант. Вы топите ее там 1 раз или 2 раза в день, в зависимости от температуры. Вот. Но и она и дольше держит, ну, температуру. А сама она еще и дорогостоящее само все это изделие. А при помощи буржуйки, вот подобной, вы свою дачку отопите. У меня там 30 метров, а я думаю, этой печки достаточно и на 50, на 60 метров отопить. Буквально за 3 часа с 10 до 25 градусов нагреете. Но утром уже будет прохладно. Так что вот что хотел я вам, друзья мои, рассказать, показать. Делайте правильный выбор, что вам лучше построить. Щиток отопительный вместе с такой подобной чугунной или какой-то железной буржуйкой, либо вот такое большое массивное строение, которое занимает немалую часть комнаты. Спасибо за внимание.